Кто сильнее на море, Израиль или Иран? Военно-морские силы Израиля насчитывают около 70 боевых кораблей, включая современные корветы и ракетные катера. Израильские корабли оснащены современными системами управления и высокоточными ракетами. У Ирана около 60 боевых кораблей, но многие из них старые или советского производства. По числу силы флоты почти равны, но современные технологии дают Израилю преимущество на море. Количество кораблей не все, важны технологии, модернизация и подготовка экипажей.